После прекращения употребления этого вещества появляются физические симптомы, такие как сильная слабость, истощение, нарушение сна, тремор, боли в теле, снижение иммунитета, нарушение сердечно-сосудистой системы. Также появляются психические последствия, это тяжелая депрессия, суицидальные мысли, тревожность, панические атаки, апатия, отсутствие интереса к жизни, постоянное чувство страха или угрозы. Также возникают диагнозы, э, психические, диагнозы и психические расстройства, развивающиеся от этого вещества. Психозы часто напоминают шизофрению с бредом, галлюцинациями, паранойей. Иногда остаются даже после долгого воздержания. Тревожно-депрессивное расстройство, э, психические и поведенческие расстройства в результате употребления других стимуляторов, включая кофеин. Резкое снижение памяти, внимания параноидальное состояние с угрозой для жизни больного и окружающих. Резкие перепады возбуждения и агрессии, пограничные поражения мозга, особенно при длительном употреблении. Также есть и физические последствия, такие как инфант, инфаркты, инсульты, особенно у молодых, почечная и печеночная недостаточность, судороги повреждения кожных покровов, травмы, нанесенные самому себе на фоне галлюцинаций. Сильное обезвоживание, распад мышечной ткани и много другого.